Так, друзья, я сегодня пригнал в Вольтаж-сервис на Алексеевской свой собственный Nissan любимый, 300 тысяч пробега. И мне вот, когда менял здесь ступицу, мастер в другом сервисе приговорил рейку рулевую. Я вот приехал к мастеру Сергею в Вольтаж на Алексеевской, повторюсь, чтобы провести диагностику. Это единственный сервис, наверное, который и диагностирует, и снимает, и ремонтирует, и ставит рейку в одном месте. То есть это очень удобно. Вот, Сергей, скажи, пожалуйста, ты вот что-то покрутил, мне сейчас руль там, и что это такое, и что ты услышал, что увидел? Есть незначительный стук в рулевом колесе при вращении влево-вправо. Дальше, соответственно, нужно поднять автомобиль и посмотреть люфты в нижней части, где рулевая рейка и сама подвеска. Понятно. То есть ты вот, двигая рулем сейчас вот на заглушенном автомобиле, ты уже чувствуешь, чисто руками, опытом своим. Руками чувствую, что в есть руле есть небольшой звук. Ага. Ну что, друзья, я ничего не чувствую. Вот сразу скажу вам, как водитель этой машины, но у Сергея другие руки и другой опыт. Ну все, тогда поднимаем, смотрим.